Во время войны создавалась работа, э -э как люди, кто-то поет, кто-то кричит, кто-то смеется, знаете, боль. Я не стал рисовать женщину в окне, страдающую, маму за сыном. Я не стал делать такие больные, такие тяжелые, чтобы люди не плакали на нее, смотрели, а пускай так себя нарисовал, типа я сел, груз вот там гремит, где-то что-то, но показал боль и крик в лицах людей. Я 20 лет отработал на заводе Криворожсталь имени Ленина в Мартеновском цехе. Я нигде не учился, я рисовать, я с художниками общаться не могу. Они такие термины говорят, что для меня они вообще непонятны. Пробовать рисовать художником, но пробовать резьбой на дереве заниматься, это уже есть. И я решил вот это, думаю, надо что-то свое придумать. Но у меня, меня моя болезнь подтолкнула, подтолкнула на вот это. У меня было два инсульта, 42 секунды была остановка сердца, и сразу меня завели. И я очень слышал бой стекла. Вот меня многие потом спрашивали, куда ты шел, что ты видел, все же таки остановка сердца, переходной период, или там, или там. Я говорю, я то ли не помню, то ли не успел понять, но я очень слышал бой стекла. Рисовать на стекле бесполезно, потому что я начал изучать стекло, температурные режимы варки стекла, с какого песка варится какое. я рисуют на стекле, но с технологом стекловарильного цеха я разговаривал, он сказал, Василий, даже не пытайся что-то на стекле рисовать. Я говорю, так в храмах ну, какие цветные эти стоят, витражи. Они с кусочков цветного стекла набираются а разукрасить на плоскости стекла ничего не держится. 8-10 лет оно потрескается, посыпется, через 20 лет его не будет. Мои царапанные стекла закопать в землю, через 50 лет откопать, рама за нее, светодиоды, там все это сгниет, пропадет, это понятно. А кусок стекла достанут с земли, о, на нем что-то нацарапано, какой-то гуманоид что-то тут на нем царапали. Ну, для того, чтобы оно не терялось, вот, висит и будет висеть, покуда свет есть. Ну, дорогое стекло. Это немцы меня натолкнули, потому что я привез на украинском стекле им Альберта Дюрера, такой бледно-зеленый цвет, оттенок такой зеленоватый. А когда просветили багир, хрусталь, оно белое больше света, оно еще ярче, меньше света. Выключите свет, мы поговорим в темноте. Я списался с немцами и попросил, чтобы они меня поправили в каком отношении. Какие самые важные работы Альбрехта Дюра? Вот тоже я книгу с собой брал, и они мне прислали перечень. Носорог, очень важная Работа Альбрехта Дюррена, хотя он у меня тут вырос уже чуть-чуть иногда так ходит по комнате, когда меня нет. Потом Святой Иероним в Келье", это Альбрехт Дюррен типа пытался всегда показать старости, какой он старый уже, то есть все. Я сидел в этой комнате в Нюнберге на втором этаже, я сидел за этим столом, где работал Альбрехт Дюррен. Вот это вот Дева Мария коронована двумя ангелами. И вот Деву Марию без этого ангела, без этого ангела, один ангел держит корону над головой, без этого. В доме Альберт Дура, потому что кое-кто с Кривого Рога даже были в Мюнбере, заходили и звонили мне из Германии, Василий, ты не поверишь, где мы, Дева Наташа. А мы в Нюнберге. О, так там дом музей зайдите. Вася, мы на втором этаже стоим перед твоей работой. Висит. Фу, слава Богу. Это работа. Рыцарь смерти дьявол. Как бы рыцар едет с боев с каких-то там. И собака охраняет лошадь с той стороны, потому что за ним охотится дьявол. И этот самый типа его... Добить, убить, там, ну вот такой, вот такая сказка. Это одна из самых громких работ, которая обсуждается знатоками и всеми и вот этими искусствоведами. Меланхолия называется. И что интересно в этой работе, одна версия была по расшифровке этой работы. И когда я в Баден-Бадене представлял эту работу, и я говорю, сейчас я на камеру могу сказать, что я нашел второе значение числа 34. Это дюжеский квадрат. Дюжеский квадрат. Как не складывайте цифры, у вас получается 34. самое главное то, что это же работа Альбрехта Дюрен. Немцы на нем помешанные, они вообще канализационные люки в Нюнберге, когда идешь по городу, Альбрехт Дюрен, Дюрер Штрассе, Дюрер там то, у них, все на этом Дюре. Это, ну как, Нюнберг это город Альбрехта Дюрера. И вот здесь 34 элемента я насчитал. Много раз пересчитывал и ножовку, и линейку, и фуганок, и разведку, и этот, и куб его, и мальчик, который держит Библию на жернове, и на вот этом. И часы, многие работы Альбрехта Дюрера сопровождаются песочными часами. Он как бы хотел показать, что у каждого из нас в жизни есть определенный период времени для жизни то это среди знатоков культуры, кто занимается Дюрером или расшифровкой или значением его гравюр, то меланхолия это самая громкая даже по сегодняшний день его гравюра. Дева Мария, королева ангелов. И на этой работе и на этой видно, что с двух сторон стекла ее как основной и ангелом как основной элемент таких картин. Я на этой стороне стекла, 518 год, Альберт Дюр, 518, они все у него 500-х годов, короче, работают. Лик на плащанице есть такое. Иисуса я решил поставить с той стороны, потому что к этому лицу желательно недосягаемо не касаться. Вот оно у меня спрятано с той стороны, а эти все с этой стороны. Но у меня одна Дева Мария это хрестиком в Германии. Там она полностью контур головы, тут у меня она так подрезана. И опять же я от многих посетителей, кто был у меня здесь и видел, мне каждый раз кто-то что-то находит в картинах и что-то мне показывают. Вот вы станьте ближе туда к стенке, спиной станьте. Если вы увидите, что вот вы видите вот в этом месте? Клюв, орел какой-то, что-то типа такого. Есть такое. Что в этом месте вы видите? Типа кто-то там где-то выглядывает со стороны. Ой, и это все мне люди показывают. Василий, а что это вы знак победы показали? Два пальца. То работа с пауками, я ее назвал Верховная Рада. Хотите думайте, хотите нет. Центры президенты на нее лезут всякие депутаты. Но это такая политическая. Я не в политике. И у меня ту работу сняли эксперты, проверяли толщину линий от оригинала увеличена в 7 раз. Точечку, толщину линию. Еще и проверял там какой-то с лупами, ходил, смотрел канал, как в стекле, типа форме Альбрехта Дюрера сделала. потому я алмазы все получаю с Австрии, я один в Украине, и мне фран... дали французский сертификат, что я после экспертизы той работы, они коллегиально все подписали, дали французский сертификат, что я один из десяти в мире, кто подобной техникой работает. в семерку Украина попала, и слава Богу меня это тоже радует. И потом в Киеве мне дали за эту технику и мою разработку золотую медаль Академии наук, э, да, Академии наук Украины. Ну, один в Украине, ну, хай я буду не один, хотя бы даже второй, и то мне приятно, и то меня радует. Зато я знаю, что после меня хоть что-то останется.